Здравствуйте, мои дорогие! Приветствую вас на канале всех. У нас выпал снег. Сегодня будет, кстати, болталочное видео интересное в связи с событиями, о которых я узнала под конец года. И вот я решила в начале Нового года поговорить о важных вещах, на которые некоторые люди вовремя не обращают внимания. Это видео я так задумала для людей взрослых по большей части. Давайте прямо вот пройдемся по пунктам. На что стоит обратить внимание и, возможно, прямо в начале года немного подгрузить себе хороших привычек. И этим только улучшить качество своей жизни. И жизни, кстати, наших детей. Пункт первый. Стоит узнать, если вы не знаете, информацию о своих предках. Найти вот старые фотографии, полюбопытствовать, откуда вы. Сделать это вовремя, когда есть у кого это можно спросить. Я, кстати, всегда думала, что знаю достаточно, но в попытке сделать семейное древо я столкнулась с тем, что у меня и у моих родственников большие пробелы с этим делом. А спросить уже некого, хотя в свое время старшее поколение и фото предлагали, и рассказывали интересные вещи. Но тогда нам было не до этого, казалось, что все будут вечно с нами, или мы и так все запомним. Но нет, я забыла. И сейчас, выясняя некоторые моменты, у меня возникает еще больше вопросов. И я решила узнать и записать все, что могу сейчас, так как я заметила, что мой младший брат знает еще меньше, и это очень плохо. Это наши корни, наше начало, наша семейная история, наше поколение, внешность и характер наших детей, семейные традиции, рецепты, передаваемые из поколения в поколение. Я вот сейчас прям вижу, кто на кого сильно похож, и внешне, и характером. Хотя дети и прабабушки, допустим, и не видели друг друга никогда. Так вот, для меня это прям вот вдохновляющий, любопытный момент, когда я изучаю свою родословную. Это очень увлекательный процесс и памятный, кстати, долг перед родителями, так как мы должны передать своим детям информацию о нашей родне. Вот кто, как не мы. Я разговаривала с другими людьми, и вот некоторые не понимают, а зачем вообще нам это знать? Некоторые не знают вообще, вот, например, кто его отец, и вообще никого не знают по этой линии, ведь много растущих без отца. Или кто-то держит обиду на кого-то долгие годы, и вот чтобы вместо того, чтобы получить моральное удовлетворение и понять, кто ты и откуда, расплескивается просто вот эта энергия на ненависть и обиды. Поэтому что я хочу сказать? Общайтесь, встречайтесь с родными, пока они живы. Станьте вы конкретно связующим звеном в общении. Мне легко все это. Я общительная по натуре, и мы всегда в семье общались очень хорошо. Но вот уходит старшее поколение, и теперь старшая стала я. Пункт второй. Контакт с детьми. Даже если у вас реально мало информации, вы всю жизнь живете только с мамой, и у вас один ребенок, установите доверительный контакт и будьте на связи всегда. Моя знакомая из-за своего вспыльчивого характера испортила отношения с дочкой. Они годами не общались, хотя в их семье их всего двое, остальные уже все на том свете. Обе мучились, молчали, имели и, может быть, имеют еще претензии друг к другу. Я долго убеждала и направляла знакомую, по ее просьбе, кстати, так бы я не стала уже помогать, потому что ее несдержанность все губит. Но все получилось, и, возможно, лед оттает. Нельзя, на мой взгляд, доводить отношения в семье до эскалации такой. Но они обе уже хотя бы в сообщениях пишут, что любят друг друга. Это хороший прогресс. Пункт номер 3. Элементарный. Проверяться у врача. Не ходить по врачам постоянно, а проверяться вовремя. Сдавать анализы периодически. Стараться не закидываться просто так таблетками разными, а наоборот от них избавиться. Делать какие-то физические упражнения. Нагрузки делать на тело. Это важно очень. И результат сразу ощущается, когда вы подвигаетесь. Не надо бегать, если не нравится. Просто гуляйте на улице. Пункт 4. Важный. Не набирайте вес.
У меня на канале постоянная рубрика про сухое голодание, короткая. В плейлисте есть все видео. Так как я сама 5 лет практикую, и мне нравится этот процесс, я все подробно рассказываю. Так вот, регулярные паузы в еде очень помогают держать вес в норме, и вы будете постоянно в тонусе. Я, кстати, сегодня смотрела одну блогершу. Тут сын подходит и говорит, что за жирное пятно у тебя на экране. Это он имел в виду блогера. Она моложе меня лет на 15. Так вот, я подумала, что я не хочу лично так выглядеть, хоть она и без комплексов. Не надо ходить с пузом. Это некрасиво. Имейте эстетичный вид в любом возрасте, и вы будете получать и сами позитивные эмоции от себя, и радовать окружение своим видом, особенно ваших потомков. Чем меньше талия, тем дольше жизнь, как говорится. А то я смотрю иногда, еле-еле мои ровесники поднимаются по лестнице. А что такое 59-65 лет? Это полная фигня. Вот посмотрите, как выглядит Дитер Болин, как огурчик, а ему за 70. Вот найдите себе человека в возрасте, который вам нравится, как он выглядит, и переплюньте его. Будьте еще более подтянутыми и молодыми. Вы получите массу удовольствия. Причем вот это все бесплатные варианты перезагрузки, о которых я вот говорю. Кстати, важно, сухое голодание не допустит запаха старости, а я его слышу от некоторых. От некоторых людей, даже если они хорошо выглядят, опрятно, стильно, вот пробивается иногда этот ужасный старческий запах. Его не перебивает ни дезодорант, ни духи, ничего. При сухом голоде его не будет никогда, гарантированно. 5 пункт. Обновите гардероб. Сейчас многие будут возмущаться, денег нет и так далее. Но, подождите, это придаст нового настроения и вдохновения вам. Если средств особенно нет, можно по минимуму сделать такое. Например, купить перчатки яркие какие-то или солнечные очки. Нам их можно и нужно носить круглый год. Я без очков вообще не выхожу из дома. У меня реагируют глаза на свет. Я очень люблю очки и сумки. Кто-то любит обувь, например, шарфы. Кто-то сам мастер шить или вязать, или делать украшения. Надо быть в тренде. Если хотите, ключевое слово, выглядеть молодо. Одно устаревшее украшение, сережки, укладка и все, плюс 30 лет. Пункт 6. Вот еще что важно. Не надо носиться с морщинами, у кого они есть, или с птозом пытаться там что-то себе вколоть. Лучше обратите внимание на средства ухода правильные и хороший, легкий, современный макияж. Куча уроков на YouTube. Лица у нас у всех очень разные. Подчеркивайте свои лучшие черты, правильные брови, цвета выбирайте правильные, и вы будете выглядеть гораздо моложе, чем вот гладкое, вот это заколотое лицо. Не надо увеличивать губы, делать татуаж на лице, клеить ресницы. Это ужасно. У нас в Германии многие ходят с кукольными ресницами до сих пор и накладными волосами. Это вас испортит мгновенно. Пункт 7. Ведите ежедневник от руки. Это полезно и снижает стресс. Выписывайте в конце дня дела, которые уже сделаны, и вычеркивайте их или маркируйте зеленым цветом. И вы будете видеть ваши ежедневные успехи. А это дает вам чувство удовлетворения и завершенности и мотивирует на новые достижения. Вы успокаиваетесь и ставите новые планы на следующий день, потому что вы видите наглядно, что они легко достижимы. Улучшается концентрация, мозги хорошо работают, мысли четко излагаются, и все события дня структурируются, и вы лучше запоминаете информацию. Развиваете креативное мышление. Вы можете рисовать на полях, вклеивать там мотивирующие картинки и так далее. Писать там разным цветом. Вообще полезно все это. Если вы нервничаете или злитесь, вот таким образом вы быстро разрядитесь. Пункт 8. И вот еще, возможно, сейчас я получу порцию негативных комментариев, но скажу. Я никого, кстати, не призываю ничего такого делать обязательно, просто поделюсь своими мыслями, а вы сами решайте. Не стоит в нашем возрасте из огня до полымя. Пример приведу.
вдруг стать сыроедом или вегетарианцем, веганом и так далее. Объясню. Всех сыроедов, кого я видела, отличает не очень здоровый внешний вид. И, кстати, заморочитесь с приготовлением еды. Может, вы другого мнения, но я вижу такое. И мне еще пишут, что мясо – это мертвая еда, как можно голодать, а потом есть мясо. Недоумевают люди. Я эту тему разберу в следующем видео о сухом голодании подробно. Но скажу сразу, что я ем мясо не часто, но с удовольствием. Например, ем стейк, и это легко усваиваемый белок. Ем с овощами, салатом и получаю удовольствие. Я несколько раз из любопытства попробовала, что едят вегетарианцы. Еда вот уже готовая, замещающая мертвую, как они говорят, еду, и это просто переработанная гадость, на мой взгляд. Кстати, некоторые вегетарианцы по убеждениям бывают. Вот они, видите ли, не хотят убивать живое. Морковку, которую вы едите, ее тоже вытаскивают насильно из земли. Хочется, я считаю, думаю так, ешьте. Если есть чувство меры, все можно. Тем более мы все привыкли к определенным продуктам. Ну все, мои дорогие. Пишите, как прошел ваш 2025, что удалось сделать, какие мечты сбылись. Многие говорили, кстати, что 2025 год был очень сложный. Лично для меня это был прекрасный год. Он, кстати, еще не закончился. Год лошади начнется 17 февраля. Пишите, что нового вы решили сделать в новом году или уже начали делать. Я очень много чего делаю, планирую еще, попозже расскажу. Всех вас обнимаю, целую. С вами была Наташа. До новых встреч. Пока.